вас невеста ведет. А вокруг невесты лучшие подружки. Ты представляешь? Дорогие молодые, вы сегодня создали добровольный союз любви и верности. Поздравляем вас! Хлебом, солью вас встречаем. Жить в согласии желаем. Пусть приветствует скрепление, родительское вам благословение. Молодая жена, будь здравом, кратка. Молодой муж, будь всему голова. А теперь, по старинному обычаю, слово нашим мамочкам. Да, теперь посолили, посолили, посолили. Смотри, как она старается, потому что есть не ей. Ага, понятно, да, понятно. И друг друга покормили, покормили. Аплодируем. Дорогие друзья, вот если крова – это символ богатства, то это символ веселой, зажигательной жизни, любви и счастья. Надо чокнуться, чокнуться, чокнуться. И мы кричим «Пей до дна». Три, четыре, громче кричит, уже два, три, четыре. Пей до дна! Пей до дна! И, внимание, сейчас мы гадаем, кто будет наш молодой, мальчик или девочка. Кидаем через него еще. Три, четыре, кидаем. Всегда мы в памяти храним счастливые сердца вас, в гости приглашают. За свадебным столом мы видеть всех хотим. Надели кольца золотые, стоит свидетельство печать. Ну что, супруги молодые, нам в этот день вам пожелать. Чтоб в зале музыка звучала, чтоб скучно не было вдвоем. Живите дружно, любовь. Любовь берегите, так верчиво, только и только на свадьбе будет вам Борька! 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 Короче, Борька! Дорогие друзья, скажите, пожалуйста, за невесту мужчины как пьют? Она как говорит, стой, молодец. А женщины? Мужчины вставали лежа. Ну так вот, товарищ. Хочешь, чтоб жена любила, с первых дней не опоздай, все будет создать. Хороша жена, мила, чтоб всегда такой был. Помни ты наш дорогой, осторожней будь с женой. Не перечь ей никогда, делай все исправно. Жить тебе будет тогда долго, мирно, славно. Жене надо помогать, жарить, парить и... Хочу вам сказать, что сегодня на ваших глазах родилась не только вот эта симпатичная улыбающаяся семья, такая счастливая здесь семья, а родилась семья гораздо больше. И вот эту замечательную, большую, дружную семью я прошу под аплодисменты выйти сюда, на эту обожаемую сцену. Итак, ничего нет в жизни проще, чем стать свекровью. Станет он опорой в доме. Не бойся взять и поручить, что там забить, прибить, станет узнать, купить, достать. Чтоб снова он наконец любимым взять встать. Мы по полюшку гуляем и заходим в рощу. Ну-ка, взятишь, родной, поцелуй на тещу, а мы не смены. Напекла блинов я, буду угощать. Ну-ка, теща дорогая, приведем в порядок дом, капусты на зиму наквасим, ворота заново покрасим, чтоб веселее было жить. За это можно было и рюмку пропустить. Дорогие мужчины, пожмите друг другу руки все, и свекр, и дети, и дядь, а вы поднимите за них рюмки. Вы никого, свекровь, свекровь.
Ты, голубушка, свекровь, пошли помощь, а тут любовь. У тебя теперь невестка, уступи ей сердце место. Полюби ее, как дочь, во всем старайся ей помочь. И невестка у тебя будет, как твое дитя. Я готовила салат, резала морковку. Ну-ка, с ножкой, дорогая, поцелуй свекровку. Аплодисменты. На реке ловили рыбу и сварили там что? Рака. Это сколько же надо принять на грудь, чтобы ловить рыбу, а сварить рака в итоге? На реке ловили рыбу и сварили там уху. Ну, свекровка, дорогая, поцелуй свою снаху. Аплодисменты. Дорогие друзья, а сейчас я хочу вам рассказать одну волшебную историю. Много-много лет назад существовал такой обычай, когда мамы приносили в дом к молодым огонь из своего очага. И несли они этот огонь, закрывая его новыми ветками, подбрасывая туда сухие веточки, если дом молодых был далеко от своего дома, прикрывая этот огонь порой с собой, если был ветер и дождь. Потому что было поверено, если мама донесет этот огонь до дома молодых, жить согласен. А если огонь по дороге погаснет, то не удержать его брак. И сейчас наши мамы своей любовью, своей нежностью зажгут два своих очага. Это ваш очаг, а это ваш очаг. И на ваших глазах все мы загадаем желание и зажжем новый семейный очаг, который будет гореть на нашей земле. Итак,